на глазах. Как вот? О, у меня перед носом авария. На камеру снял. Твою мать! Что, не приготовить все? Ёб твою мать. Ой-ой-ой, глянь. Вот это да. Я вижу простых теток на базаре, на шее. Еще даже плотно не загорелось. А там вообще похер. Ну нахера вот это делать? Что ты делаешь? Вот, блин. Я быть в горе. Охренеть.